овец. Это степная травка такая, заваривается, тонизирует, бодрит. Вот с утра ее пить классно. Средство обеспечения себя бездымным костром на наблюдательном пункте. Ну, это можно пользоваться такой техникой в походе, например, чтобы дыма не было видно. Ну, тема будет как у буржуйки примерно. Вытяжка. Нужно сделать вытяжку. Самое первое. Здесь просто рыхлая очень почва, как песок. Поэтому делаем перекрытие из камня, который мы тут нашли, чтобы земля не осыпалась. Рыть нужно поглубже. Чем глубже, тем лучше. Такое небольшое углубление, в котором будет находиться весь дым, рассеянный впоследствии листвой. Он не будет подниматься вверх, ну, трубочкой с печей до мины. И внутри делается углубление пошире, чтобы можно было поставить там котелок. Первый этап готов. Это мы что сейчас делаем? Ну, мангал. То есть, чтобы котелок поставить. Теперь листва. Эта конструкция должна обеспечить нам рассеивание дыма. Разводим костер. То нам с головой хватит. Сколько бы хватило даже варить вечер. Самый главный признак, чтобы когда ты ложишь дрова, они не были плотно друг к другу, чтобы между ними был возможен сквозняк, воздух, то есть кислород, чтобы ходил, иначе они гореть не будут. И начинаем всегда распаливать самых-самых маленьких веточек, чтобы они загорелись. Что если крупные ветки будешь подпаливать, они у тебя, короче, можно так разводить костер очень долго. Немножко шашлыка. Сейчас, благо, осень, шашлыка достаточно. Как бы крест-накрест желательно ложить их. Охотничьи спички. Куча спичек. Ветроустойчивые. Ну, видно, как дым пошел в вытяжку, который был. Благодаря листьям рассеивается.
А почему дым идет именно туда, а не вот сюда на нас? Ты знаешь, как буржуйка работает, по какому принципу? Перепад давления. Что горячий воздух вверх идет, а холодный опускается. Его просто выдувает горячий воздух. Понимаешь? Перепад температуры. Кипело уже. Для нашей травки. Ненадолго. Нравится. Чистая пыль степных трав. Можно коптить. Коптилку из этого всего сделать. Но это слишком дымно будет. Надо будет, конечно, очень серьезная система будет дымоотвода. Типа того. Замечательная отвар готов. Можно его пить. Песок, хоть он там и есть. Он тяжелый и уйдет на дно. Вот такая вот наша степная южная Россия от Варшавы до Порт-Артура.